Вообще вот этот сухой закон, он подкосил бизнес ресторанов? Естественно. Как это сказалось? Это сказалось так. Берешь 100 грамм, тебе алкоголь не вынесут, пока ты не закажешь закуску, предположим. Если ты берешь 100 грамм, будь добр заказать. Говорит, да не надо мне горячее, я сыт. Нет, будь добр заказать. Вот такие какие-то, что-то вот навязывали почему-то. Вот навязывали там. Как люди выкручивались никак? То есть приходилось Ну, покупать? приходилось покупать. Или брали бутылку и маленькую порцию, например? Нет, слава богу, что это не было дорого. Ну, просто это оставалось все. То есть люди не ели. Ну, не хотят они кушать. Кто там что. Ну, обычно, я же знаю, как. Возьмут там коньячка, семушки немножко, да, лимончик, и все сидят с этим. А тут надо взять горячее, надо взять еще что-то, в общем, 100 грамм. Норма была 150, по-моему. Все. Больше тебе не вынесут за вечер. Вот такой бред был. Совершенно, например. Не напьешься. А люди, как они выходили из этого? Они у таксистов брали, да? У таксистов Как это работало? выбегали, таксисты знали все. Возле входа вот в ресторан, гостиница стояли таксисты. С водочкой, наверное, я не знаю, там люди у таксистов брали, с собой приносили. Ну, кто как. А почему? Под столом где-то наливали, что ли? Даже нельзя было на стол поставить. В чайник наливали в какой-нибудь все это. Официанты нарушали тоже. В чайник нальют, вынесут чайник. Ну, работать надо, зарабатывать надо, ведь и предприятию надо зарабатывать, и все надо зарабатывать. А тут такие законы, я не знаю. Свадьбы сухие, там, свадьбы комсомольские сухие, они всегда заканчивались драками. И это сухой закон. Нету алкоголя, стоит огромный самовар и чай. Вот из этого самовара надувается все. Как свадьба без алкоголя? Чушь собачья.